Второзаконие, откроем, пожалуйста. Книга Второзакония. Это 5-я книга Моисея, 5-я книга Библии. Второзаконие, 28 глава. Какой у нас месяц? Какой? Благодарение. Месяц благодарения. Второзаконие 28. Будем считать с 47 по 48 стихи. После этой проповеди я успею прославить Господа, прежде чем я убегу на дорогу. Я хочу, чтобы мы поняли, чтобы Бог открыл нам что-то. И чтобы после служения мы взяли 5 минут или 10 минут, просто прославили Господа, служили Господу в радости. Второзаконие 28 глава, 47-48 стихи. Если вы также в зале, у вас женские болезни, просто принимайте веру, и Господь прикасается к вам. 47-48 стихи. А также если ваш почка беспокоит, правая и поджелудочная, и печень, Господь прикасается к вам. Молитесь за мой голос в Черновцах, потому что я буду проповедовать там 3 проповеди в день. Понадобится мне, поэтому я аккуратно сейчас. Хочу сберегать свой голос. 47 стих. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и радостью сердца, при изобилии всего, будешь служить врагу твоему, которого пошлет на тебя Господь. Голоде, только в голоде на этот раз, в жажде на этот раз, в наготе и во всяком недостатке. Он возложит на шею твоею железное ярмо, так что измучит тебя. Страшное место Писания. Устрашающее место Писания. Прочту еще раз. Позволю себе прочитать еще раз это место. 47-48 стихи. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и радостью сердца, при изобилии всего, будешь служить Ему, будешь служить врагу твоему. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с радостью и с весельем. Весельем и с радостью ты будешь служить врагу своему. Давайте скажем, я не хочу служить своим врагам. Не дай Бог, чтобы я служил врагу. Избавь меня от этого, Господь, чтобы я не стал рабом врагу. Страшное дело. Мало того, что враг уже хочет тебя одолеть. Мало того, что враг уже гонится за нами. Мало того, что враг уже хочет нас уничтожить. Если мы еще попадем под его игом, Боже мой, представьте себе, что он с нами сделает. Он не только поработит. Причина есть, друзья, почему мы попадаем в руки нашим врагам. Это месяц благодарения. Я это говорил у нас собрание работников офиса было вчера. И я им чуть-чуть говорил об этом. Я вам говорю то, о чем я буду проповедовать в четверг.
Бог там не дал эту проповедь. Давно. Но это страшное место. Очень часто мы смотрим на хвалу и прославление как, я приду после прославления. Вот мне нужна только проповедь, значит. Как будто прославление и хвала это на выбор нам. Но если кто-то когда-то читал псалмы, там всегда говорите, воспойте Господу, хвалите Господа и так далее. Это призыв конкретно. Пойте Господу, хвалите Господа, поклоняйтесь Господу, благодарите Господа. То есть это, представляете, если ангелы небесные только этим не занимаются, значит, это не последнее место занимает хвалу Господу. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем. Потому что, может, кто-то смущается. Почему такие веселые песни в церкви? Почему такие радостные песни? Почему прославление? Почему так долго вообще-то? Дилетанты в Слове Божьем, духовные вещи. Тот, кто не послужит Господу, Богу своему, весельем и радости, будет служить врагом. Однозначно. Каждый раз, когда люди, народ израильский, перестает прославлять и поклоняться Господу весельем, танцами, ликами, следующее то, что мы считаем, Вавилоне собирают их. Они попадают в Вавилон. Или в Ассирию попадают. Или филиппинские приезжают на Лот. Это закон духовный. Если ты не будешь служить Господу Богу твоему, благодарением, весельем, радость, он говорит, будешь служить врагу твоему в голоде, нехватке, наготе. Врагу не обязательно, как в Израиле, в Ветхом Завете, не обязательно нациям. Это значит, что проблемам будет служить. Допустим, однажды царь Давид вышел и начал танцевать. Он так танцевал, что его костюм выпал. А он снял свой галстук, выбрался куда-то. И уничижался перед Богом. И его жена была там. Она была в квартире. Она с окна смотрела. И она так оскорбилась. Она так была оскорблена, что ты же царь. Ладно, когда перед тобой танцуют просто народе. Простой народ. Они же никто. Пускай танцуют. А ты же царь израильский. Крутой. Ты большой, посмотри на себя. И она сказала ему, Давид, как ты мог унижаться вот так перед всем народом? Причем перед еще и служанками. Я твоя жена, себе не могу позволить так унижаться, чтобы танцевать так. А ты царь. А царь Давид говорил, я еще больше буду унижаться перед Господом Богом моим, потому что все, что у меня есть, я обязан ему. Я знаю, откуда он меня нашел. Я был пастухом. Я гнался за овцами и козлами, козами. Но Господь меня там увидел. Он не избирал моих братьев, которые были образованы и грамотные. Он избрал меня. Он вытащил меня из поля, из стада овец. И поставил меня руководителем его народа.
Он поставил меня царем. Я ему, перед ним будут еще больше унижаться. Перед ним будут еще больше умоляться. Буду служить Господу моему весельем и радости. На самом деле, может быть, он даже не понимал, что этим он исполнил важнейший духовный закон. Помните? И потому что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и радостью, ты будешь служить врагам или врагу твоему, нехватке, холоде и голоде. И что случилось? Какая-то сестра, наверное. Не, лучше брат. Вот, погоди. Вот это, скажем, это жена его. Я скажу пример, сейчас сестра огорчила, ну, чтобы не огорчила сестра. Вот скажем, это его жена. Он, пример, иллюстрации. Если мы будем служить Господу Богу нашему с весельем и радостью, Бог гарантирует, что мы не будем служить врагу. По-любому ты будешь кому-то служить при твоей жизни. Кого-то ты прославляешь, либо себя, а это значит, что конкретно врагам, либо Бога. Вы представляете себя, как мы умели это делать, особенно после этого дела. Миру. Это когда мы это делали ради себя. Таким людям буду служить врагам. Но те, которые делают это для Господа, Бог это видит, что они ему служат. Они его восхваляют. Они перед ним веселяют и радуются. Поэтому Бог становится для них защитой и оградой. И для таких имя Господне становится крепкой башней, которая убегает праведники безопасен. Поэтому, когда у Давида появились неприятности, он согрешил вообще-то, он упал. Так Бог его не мог оставить. Потому что он сказал, вот этот человек по сердцу моему. Поэтому я его не оставлю. Хотя за этот грех, или за еще менее страшный грех, я отверг Саула из трона. И я убрал его потомство из наследия Израиля. Но потому что ты всегда прославлял меня. Ты человека по сердцу моему, ты всегда славил и прославлял меня в веселье и в радости. И что Бог сделал? Я прощу тебя. И не соберу престол Израиля у тебя. Бог стал его оградой и защитой. А что же случилось с женой его, которая говорила, что я никогда в жизни не буду вот так умоляться ради того, слушай, Бога прославил в комнате. Зачем тебе в публике? Когда думаешь, что она хитрая, умная, значит. Я у себя дома буду, но я вообще не могу так умоляться перед людьми ради какое-то прославление. Что случилось? Мы уже поняли, что случилось с Давидом. Хотя он грешил, он согрешил, хотя плохо согрешит. Это ужасно согрешит. Но люди падают, и он упал, и Бог ему простил. Но она живет праведно вроде бы. Но поймите, только потому, что она не служила Господу с весельем и с радостью. Закон духовный говорит, тот, кто этого не делает, что он будет делать? Будет служить врагам. И что случилось? Враги это не обязательно американцы или ракеты. Враги это то, что против человека. Враги это то, что разрушает человека. Допустим, враг, болезнь это враг, потому что оно уничтожает меня. Враг это враг, потому что оно убивает меня.
Нищета – это враг, потому что я ищу пить молоко, я не могу купить. Это враг. Холод – это враг. Вот то, что там перечисляется, короче, вот это все есть враги. Он говорит, что ты будешь служить врагу в холоде. Холод – это враг. Если ты не... Холодно, у тебя нету теплой воды, нету теплой, это самое, нету квартиры, нету дом, нету ничего. То есть, это враг. Голод – это враг. Нагота, это нищета, это враг. Болезни – это враг. Вот эти вещи, которые перечислены, есть враги. Окей. Один служит Господу весельем и радостью, и даже унижается при этом. Это Давид. И что случилось с ним? Бог защитил, стал его покровом. Его жена же, с одной семьи. Она говорит, ладно, что Давид, тебе это нравится, ты хочешь это делать, я это еще не понимаю. Но ты делай. Вместо того, чтобы тебя не осудить, и не обсуждать, и не осудить то, что Давид делает, она даже взяла и осудила его. И говорит, что ты делаешь, ты такой крутой, ты же царь израильский, как ты можешь умоляться? Посмотрите, что случилось. Она, вроде бы все нормально, но после этих слов, когда она отказалась служить Господу в радости и веселье, написано в Священном Писании, что она тут же стала кем? Бесплодной. Она обязана, это духовный закон работает. Не Бог проклинает ничего. Не. Это уже установленный порядок. То не служит Богу с весельем и радостью, танцами и ликами. Будет служить проблемам, врагам, неприятностям. Как только что она судила, мало того, что она перестала, она отказывается служить Господу весельем и танцами и ликами, она еще осудила это. После того она тут же стала бесплодной. Потому что написано, из-за того, что ты не служил Господу Богу твоему, чем? Весельем и радостью будешь конкретно. Это закон. Она думает, что нет, я никому не служу. Просто сама себе. Я слишком респектабельна, или я слишком солидна, чтобы... Я просто себе сама не буду петь. Пускай другие поют. А я сяжу. А я буду смотреть через окно, знаешь. Она из-за того, что не служила Господу с весельем и с радостью, стала врагом, она стала рабом бесплодия. Бесплодия. Она начала служить. Что такое служить? Поработиться врагу. Стать рабом чему-то. Стать рабом болезни. Она стала рабом болезни. Бесплодие стала сразу. Потому что Бог... Почему этот закон такой? Послушайте внимательно, очень просто. Бог создал каждого человека. Все, вообще человека Бог создал с тем, чтобы служить Ему. Бог создал каждого человека и дал нам таланты, способности, чтобы мы всеми то, что мы имеем, служили Ему. Человек – это объект, это субъект. Правильно. Я хотел сказать, что человек – это субъект поклонения. Или, как лучше сказать, человек, который создан потребностью чему-то поклоняться. Человек создан, и ты никуда не денешься. Ты создан с рожденным потребностью. Рожденной потребностью чему-то поклоняться. У тебя тяга об этом есть. Чему-то посвятиться. Чему-то поклоняться. И Бог не просто чему-то абстрактному призывает нам поклоняться. Нас поклоняться. А чтобы мы прежде всего служили Ему. Поклонялись Ему. Проставляли Ему. Итак, допустим,
Она отказалась, или он отказался поклоняться Господу. Он думает, что это ерунда, это все блеф какие-то, да? Он не верит в это, он не верит, атеист, допустим. Атеист. Смешно, да? Допустим, атеист, да? Он Бога вообще не признает. Кто из вас знает, что все равно он чему-то поклоняется? Конечно. Либо партии, либо самому себе, либо эго. А потом Бог однажды преподает сзади. Что случилось? Инсульт. Как это инсульт? Давай к врачам. Ты же себе, самому себе поклоняешься, ты сам себе Бог. Ты здоровый муж. Вот в этой газете, это парень говорит, я здоровый, у меня всегда был, я спортсмен. Поэтому он говорит, я спортсмен, я на себя надеюсь. Он говорит, я презирал верующих. Что ты веришь? Это слабые люди, а я крутой. И пошел в банду. Ну, ты крутой, мы же ребята, значит. Либо ты будешь поклоняться и служить Господу Богу твоему, или ты свободен. Залежно, что ты хочешь, не служи ему. Однако, ты можешь убегать от Бога, но ты не сможешь убегать от его закона. Now, ты можешь убегать от Бога, ты можешь отмахивать руки Богу, но ты не сможешь отмахивать руку на последствия твоего решения. И закон это говорит, либо ты служишь Богу с весельем и с радостью. Ты можешь говорить, это мне не касается. Тогда никуда не денешься от того, что ты будешь служить врагам. А это что значит? Иногда это внешним врагам, иногда врагам, вот как у нее, бесплодие, болезнь, нищета, неустройство, просто проблемам, неприятностям разные. Божий закон так говорит. Допустим, Бог говорит, Бог создал закон, как это? Протяжение, да? Закон протяжения. Притяжение, да. Притяжение. И, конечно, это значит, что ты не должен прыгать с 20 этажа. Я на 20 этаже живу, представляете? Ты не должен прыгать с 20 этажа, потому что ты разбьешься. Бог так создал. Закон, ну что куда ты денешься? Ну что это уже есть. Они говорят, ну какой мне разница, какой закон, значит, я крутой, значит. Пожалуйста, конечно, пожалуйста. Прыгну тебя не мешать, ты имеешь право. Но от последствий это. Ты можешь отмахнуть руку на Бога, который создал этот закон, но от последствий все равно никуда не денешь. Это будет твой последний прыжок. Вот это намного доходчивая такая иллюстрация, да? Но потому что это наглядно, это легче. Таким образом жизнь вся построена. Вот вся жизнь наша построена так. За все стоит какой-то закон. Замешаешь, не замешаешь, игнорируешь, не игнорируешь. Каждый что-то сеет и что-то пожинает. Так, мы люди созданы потребностью поклоняться и прославлять, и веселиться, и радоваться. Но Бог прежде всего требует, чтобы мы прославляли именно Бога прежде всего. Прежде всего веселились перед Богом. Прежде всего служили Ему с весельем и с радостью. Now,
Конечно, он дал нам это чувство радости и веселья также для других моментов нашей жизни. Так? Допустим, когда у меня рождается ребенок, я также радуюсь, веселюсь. Допустим, когда у меня, сделка получается хорошо, я радуюсь. Когда вот я слышу свидетельство, что Бог делает, я радуюсь. Я могу использовать радость, веселье тоже для себя, для личного употребления. Но прежде всего, Бог это утвердит для себя. Что такое радость? Мы часто думаем, что радость это просто эмоция. Это просто эмоция. Зачем эмоция? Бог знает мое сердце. Зачем тогда Он создал радость? Радость это не просто какая-то куча эмоций, фейерверк, или как мы говорим, фейерверк, да, это не просто фейерверки какие-то. Не. Радость это внешнее описание и выражение состояния торжественного состояния духа человека. Это мой дух ликует в Господе. Мой дух радуется в Господе. Я благодарен Ему. И раз я человек, не просто дух, а человек есть и что? Душа и тело. Я не могу, мой дух не может радоваться, чтобы это не охватило мою суть, мое естество. Допустим, у тебя родился ребенок, дочку, допустим. А если вы мужчина, дочку, это что-то всегда происходит внутри. Да, вот. Допустим, дочка у вас родилась, и вы говорите, я внутри, значит. Значит, я не улеблюсь? Нет, улыбаться не надо, зачем? Радоваться зачем? Я внутри, значит, ликую, значит. А кто знает? Ну зачем? Конечно, вы могли бы вот так сказать, но просто вам не дано вот так поступать. Почему? Потому что вы не так устроены. Человек устроен, чтобы быть трехличностный человек. Человек дух, душа и это самое, тело. Поэтому все то, что происходит внутри, она имеет выражение внешнее. Ты не можешь избавить вот, значит, твоего духа от твоей души или твоей личности. Ты не можешь разорвать духа вот сейчас, или душу от плоти, значит, что будет один жить. Не получается. Ты один человек, который имеет все это совокупность, все так дано. Значит, радость – это состояние духа, которое выражается, конечно, в душу и в эмоциях. И в действии, веселье и радости – это плоть. Это просто нормально и естественно. Однако, где моя книга? Я написал книгу об этом, только что написал книгу. Да, непознанная сила радости. Есть ли такая книга? Да? У кого-то есть? Вот я только что написал книгу об этом. Непознанная... Слушайте, мы даже не понимаем, кто-нибудь дайте мне эту книгу, а? Мы даже не понимаем, что это делает для нас. Если мы будем знать силу радости, то вы будете каждый день веселиться. Потому что написано, веселее сердце, что делает? Врачует. Веселее сердце врачует. А уныние же дух напротив сущит депрессии. Почему люди страдают депрессией? Потому что они не познали силу радости. Почему люди жалуются о чем-то? Если бы вы поняли, сколько Бог делает для вас каждый день, сколько чудес Он делает для вас каждый день, вы бы только жили в сфере благодарности и радости. Но когда мы перестаем радоваться и веселиться, слушайте, хотите, не хотите, дьявол начинает находить для вас 100 тысяч причин, почему ваша жизнь не устроена.
Ty jesteś uprzyjszyn, почему вы должны жаловаться о чем-то? Ty jesteś uprzyjszyn, что не так. Но если мы будем сосредотачиваться на то, что так, благодарить Господа, что я проснулся, и мои глаза открылись. Я знаю люди, которые проснулись утром, и глаза, они проснулись, но глаза отказались открыться. Они стали слепыми. Я знаю люди, которые проснулись утром, и они не могли вообще подняться с постели. Я знаю люди, которые стали утром, и они хотели разбудить жену, и жена уже мертвая. Сегодня не все, кто лег спать в Киеве, проснулся. Если мы только это поймем, что столько благости, и будем благодарить Господа побольше, веселиться в Боге побольше. Если у вас есть машина, ваша машина должна всегда петь. Кассетой, прославление, торжество, ваш дом должен... Давайте наполним себе свою жизнь, свой дом, свою машину, свой офис хвалою. Когда мы окружим себе хвалою, сама хвала будут изгонять врагов от нас. Почему? Потому что только враги могут одолеть только тех людей, которые не служат Господу в веселой и радости. А я ему служу в радости и веселой, ибо ее веселой радости, она прогоняет чужих врагов от меня. Они мне не принадлежат, потому что я служу Господу в веселой радости, и только тот, кто не служит в веселой радости, враги могут служить, должны служить врагам. Поэтому, когда враги приходят ко мне, мое веселье, мою радость, мое прославление перед Господом, она уже меня ограждает и прогоняет этих врагов, потому что ты не имеешь права к этому человеку подойти. Ты не можешь к ним подойти, потому что он служит Господу в веселой радости. Вот это мое веселье и радости, мое прославление перед Господом, она прогоняет и решает мои проблемы. Непознанная сила радости. Я хочу сказать одну фразу вам. Задумайтесь об этом. Екклесиаст, 2 главе, последние стихи там, и 5 главе, последние стихи там. Вы найдете такую истину. Написано такие слова. Это интересная мысль. Подумайте об этом. Бог говорит через Соломон, что самая высшая награда за все труды человека на земле, то, что он может получить. Самая большая награда, которую вы могли получить за все, за что угодно на земле. Самое высшее удовлетворение, высшие точки награждения, награда, которую вы могли получить на земле. Вы знаете, что это? Радость. Почему мы работаем? Чтобы мы могли жить в радости и удовлетворении. Почему мы трудимся? Чтобы все было так хорошо, чтобы мы не потеряли, чтобы мы не расстраивались, чтобы ничто не вышло из строя, чтобы мы сохранили радость в жизни. Почему мы молимся? Чтобы наша жизнь была радостной, хорошая, спокойная, чтобы мы сохранили радость в жизни. Это самые высшие точки. Это самая высшая награда, которая на земле есть вообще. Но поэтому, если вы из таких людей, которые не любите радоваться, вы слишком серьезны. Вы даже не смеетесь. Вы даже не смеетесь. То вы ничего не получаете за жизнь, значит. Вы просто тратите свою жизнь. Вы просто мучите себя. Самое большое, если ты выиграешь, допустим, если ты выиграешь $1 миллион сегодня, что ты будешь делать? Радоваться. Это самое высшее награда. В жизни нету больше ничего, чем радости. Почему тебе надо здоровье? Чтобы ты мог остаться радостным. Это высшая точка оценки. Если ты женишься, что ты делаешь? Радуешься. Если у тебя рождается ребенок, что ты делаешь? Радоваться. В этой жизни нету ничего выше точки оценки, награды, чем радости.
Radość jest troszkę всего. Поэтому, друзья, слушайте сюда. Мы должны воспользоваться, мы должны настроить свою жизнь так, чтобы каждый день мы высвободили радость и веселье. Чтобы мы веселили и радовались каждый день. Этим мы получаем стоимость нашей жизни за этого дня. Допустим, так, если я подниму здесь людей, которые уже жили, ты свободен, я прошу прощения, да, я забил тебя там. Если я подниму здесь людей, которые уже за 80 или за 70, и я спрошу у них, я могу кого-то понять, но, может быть, сколько у вас радости в жизни, которые вы помните? Может быть, да, давайте экспериментируем. Бабушка, сколько, вы где-то 70, да? Или 60? 65. Хорошо, сколько у вас радости за жизнь? Да совсем не было. Вот только я с Богом, вот это я и с радостью живу. А без Бога я жила вообще без радости. Окей. Но есть некоторые, которые была радость в жизни. Так. Что у вас была радость в жизни? Ну, всю жизнь я радовалась почему-то. Молодец. Даже на работе говорили, что веселая дурочка. Говорили, веселая дурочка. Боже мой. Не поняли даже, они не получили это откровение. Так, кто еще там? Бабушка какая-то. Ну, честно говорить, сколько у нас все были радости? Ну, помню, вышла, когда я вышла замуж, да, это была радость. Ну, когда у меня внук родился, да, радость была, да? Ну, она говорит, вообще никакой радости не было. Ну, может, было какой-то, когда вышла замуж, когда родила ребенка и так далее. Мы можем все перечислять на пальцы. Сколько радости, сколько на пальцы. Но это же не план Божий, чтобы на пальце, одной пальце, перечисляли, сколько радости у нас было. Но не потому что Бог не делает вещи, которые могут порадовать нас, но потому что мы не умеем принимать радость, и мы не поняли, и не знаем, что такое радость. Поэтому они ее назвали дурочкой. Радостная дурочка. Потому что они поняли. Слушайте сюда, друзья. Высшие оценки жизни выражаются в радости. Высшее удовлетворение жизни выражается в радости. Поэтому, слушайте сюда, друзья. Каждый день мы должны находить поводы, чтобы радоваться. Причем от сердца, не просто вот, ну, как американцы, а от сердца. Да, это чтобы это от сердца было. Не просто имидж. Да. Сестра Ким, не обижайтесь, просто так, пример такой был. Она уже украинка, да. Да, я имею в виду, что... Так, да я там зацепился. Пользуйтесь всякой возможностью, чтобы радоваться. Даже послание Иакова, 1 глава, 1, 2, 3 стихи, там написано, с великою радостью принимайте, даже если вы попадаете в различные искушения, и испытания, и неприятности, и то радуйтесь. Почему? Потому что апостол Павел понимает, что радость – это самое большее, что у тебя может быть. И вы понимаете, он не то, что он только пишет на теории без практики. Нет. Дело просто было в том, что даже Павел писал это Яков писал это. Это Яков писал. Вот. Они писали это при жутком гонении. У них было такое притеснение, которое хуже, чем у нас. Кесарь хотели уничтожить все их.
в тюрьмах сидел. Люди сидят в тюрьмах и пишут такие письма. Люди рассеянные. Он говорит, что братья, которые рассеяны, люди покинули свой дом, они стали беженцами. Вы знаете, как беженцы приезжают, да? Вот люди были беженцы, и говорят, что радуются. Почему? Потому что он понимает. Допустим, когда мы читаем Филиппийцам, там 4:4, Павел говорит, радуйтесь, и еще раз говорю вам, радуйтесь, и он был в тюрьме. Потому что он понимает, если в тюрьме я не буду радоваться, так моя жизнь пролетает. Радость – это той точки удовлетворения, которые самые вещи, которые мы можем иметь. Так что принимайте радость от того, что у вас есть братья и сестры рядом. Принимайте радость от того, что кому-то хорошо. Вот поэтому написано, что радуйтесь тем, которые радуются. Если вы будете тратить время, чтобы говорить о том, что тут плохое, тут не так посмотреть, тут не так смотреть, тут не так думал. Вот ты не так подкрасила, ты не так... У вас будет жуткая жизнь. Жуткая жизнь. Вот я для себя решил, вы знаете, как видеть в каждом человеке? Видеть в каждого человека, как Иисуса. Радостный. Я видел, что он не беспорочный. Вы знаете, какие мы порочные еще? Но я еще видел все беспорочных. Пускай он будет лукавый до конца, но для меня так лучше. Потому что я буду жив в удовлетворении и веселья. Но, кроме того, это на каждый день. Бог говорит о служении Ему. Что мы должны не просто жить жизнь радостью, но мы должны служить Господу радостью и весельем. Кто не будет служить Богу радостью и весельем, банится поно. Цикатрически банится поно. Несчастный случай поно. Вы знаете, есть некоторые семьи, где происходит какой-то несчастный случай за другим. То муж разбился в машине, то дочка, муж выгнал из дома. То сын развелся, то свекровь выгнали из работы. Разные у меня прием каждый день. Вы не представляете, что происходит в этой жизни? Это за то, что вы имеете. И за то, что Бог делает. Однако, это месяц благодарения у нас, правильно? Что это значит для нас? Допустим, у меня неустройство. Кто-то здесь сидит, еще у вас болезнь. Кто-то здесь сидит, у вас проблема дома. С ребенком. Или на работе. Как это мне радоваться? Не получается радоваться. Окей. Теперь слушайте сюда. Допустим, у меня рак. Я говорю, Господь, ты видишь мою ситуацию. Я благодарю Тебя заранее. Что ты уже видишь эту ситуацию, что ты будешь мне помогать, что ты мой исцелитель. Благодарю, что ты есть у меня, что ты решишь эту ситуацию. Я отдаю тебе эту проблему, это не моя проблема. Господь, я отдаю тебе эту проблему, Господь. Я радуюсь тебе за то, что ты у меня есть. Ты мое решение, ты мой ответ. Ты, Господь, посылаешь ответ на эту проблему. Благодарю. А тебя в Господе радуемся. Что Он наше решение, что Он пришлет нам ответ, что Он поможет нам, что Он простерет нам руку, что у нас есть церковь такую, куда мы можем прийти помолиться, что у нас есть пастор, кому мы можем рассказать наши проблемы, что он может это. Однажды сестра одна, она была в больнице, говорила, что у вас плохой анализ, рак по-женски. Она говорила, слава Богу. Что тут слава Богу? Да, и она говорит, слава Богу, потому что если бы вы это мне говорили 3 года тому назад, я бы уже просто в обморок упала. Но слава Богу, за то, что я теперь знаю, что делать. У меня есть церковь, куда я пойду помолиться за меня. Есть пастор, который меня примет. Есть, мы счастливый народ вообще-то. Давайте прочтем это со Второго закона еще раз. Я уезжаю. Непознанная сила радости. Если у вас нет, возьмите эту книжку обязательно. Второзаконие, 28 глава. 47-48 стихи.
Я говорю нам сегодня вообще-то из моего сердца. То, что я приготовил, я даже еще не смотрел туда. 47-48 стихи. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем. Прославление видите, пожалуйста. За то, что ты не служил Господу Богу твоему с весельем и радостью сердца, при изобилии сего будешь служить. Вы знаете, многие из нас скажут, но у меня нету изобилия. Кто тебе сказал? Когда человек служит врагу, тогда у него вообще ничего не остается. Теперь у нас изобилие мира, изобилие здоровья, изобилие благословения. Вообще изобилие в том, что у нас свобода, поклоняться Господу, служить Ему, молиться Богу. Давайте все мы будем читать эти стихи вместе. 47-й. Все. Раз, два, три. Поехали. За то... Это страшное место. Прямо страшно считать, да? Но если мы с вами есть народ, который служит Господу весельем, с радостью, то у нас нет проблем. У нас нет проблем. У нас нет проблем. У нас нет проблем. Зато, каламака, сукороя, что ты не служил Господу Богу твоему весельем и с радостью будешь служить врагу твоему. Это страшное место. Вот почему в нашей церкви здесь сейчас мы начинаем прославление за час до служения. Если в четверг, мы начинаем прославление в 6. Кто хочет, чтобы он уже приходил и славил Господа и служил весельем. А также в воскресенье мы уже начинаем прославление здесь, с часу. Мы уже начинаем прославлять и радоваться в Боге. Почему? Потому что мы хотим гарантировать, ограждать себя, чтобы служить Господу весельем и с радостью. Я хочу обратиться к тем, которые здесь, может быть, первый раз. Потому что сейчас, прежде чем мы помолимся, я попрошу прославление, чтобы они пели. Они пели одну какую-то песню сегодня. Радость как раз об этом. Вот. Мы будем петь и радовать. Просто говори: Господь, я посвящаю себе Тебе, и я хочу Тебе служить. Посвящение Тебе действительно в радости и с весельем. Теперь, церковь, повторите за мной, пожалуйста, эти места Писания. Второзаконие 28:47. Зато... нет, вы говорите сами. Что? Зато... За то, что ты не служил Господу Богу своему с весельем и радостью, и в изобилии будешь служить врагу твоему. Скажите, что это со мной не будет. Сегодня же, Господь, я приношу Тебе служение веселья. Я приношу Тебе служение радости. Хочу служить Тебе в радости. И хочу служить Тебе в веселье. Именем Иисуса я отрекаю от себя, от самого я, от эгоизма, от служения болезням, от служения нищете, от служения неустройством. Я сегодняшнего дня отдаю Тебе, чтобы служить Тебе в радости и веселье.
Аминь. Теперь послушайте. Послушайте теперь. Люди, которые вот вторая половина зала, вот там, где проход, вы видите проход, да? Все, которые там сидят за проходом, вторая половина зала, возьмите, пожалуйста, свои стулья, складывайте их, так? Потому что мы будем сейчас превратить это место в танцевальное место торжества для Бога. А люди, которые впереди стоят, вы можете выходить в проход или сюда вперед. Мы хотим взять 5 минут и прославить Господа в веселье. Служить Ему в веселье и радости. И слушайте, пожалуйста, друзья. И Бог только что мне сказал, пока мы это будем делать, Бог начнет творить невероятные чудеса, исцеления и освобождения. Давайте будем служить Господу в веселье и радости. Время свободы, свободы вы, мир Христа.
Служите Господу с весельем.